Всем привет! Вы на канале Иришка Брат, и сегодня у нас новое видео распаковочка бумажных сюрпризов. Сегодня у нас распаковки аж 9 коллекций. Это супер много, и меня очень радует, что мы пополняем наши запасики. И давайте переходить к выбору пакетика, но для начала я вас познакомлю с нашей новиночкой, что в моем холодильнике. Да, мне больше ничего гениального не придумал, но здесь не только мой холодильник, здесь также будет еще полочка одна. То есть холодильник и полочка. Мы будем их с вами заполнять продуктами. И давайте посмотрим пакетики. Тут крестики-нолики, помидоры победили огурцы. Тут у нас вообще, я не знаю, что это, какие-то орешки, просто я в Pinterest увидела, решила нарисовать. И йогурт вот такой тоже. А также мы заканчиваем сегодня коллекцию фотосети. И давайте переходить к выбору пакетиков. Начнем мы со смайликов. Так, давайте возьмем вот этот красивенький пакетик. Завтрак, наша прошлая новинка. Ой, я уже так давно, я неделю целую не снимала, я уже забыла вообще, как это. Давайте вот этот возьмем, он так, да, он блестящий чуть-чуть. 3 медведя, большущая, огромная коллекция. Давайте возьмем вот этот. Кактусы. 4 пакетика осталось. Давайте возьмем вот этот кактусом. Ам-ням. Очень пухлая и объемная коллекция. Давайте здесь возьмем вот этот с красными блесточками. Особенно этот пакетик, кстати, какой он пухлый просто. Он очень толстый. Парфюмерия. Давайте здесь возьмем вот этот желтый пакетик духи. Сладости. Вот этот рыженький. И наша новиночка, что в моем холодильнике. Давайте вот этот серый возьмем, серо-зеленый такой. Мой холодильник. И давайте перейдем к распаковочке. Большое количество пакетиков. Так, все, мы уже тут очень много коллекций закончили. Так, у нас, по-моему, там 3 медведя, да? Да. 3 медведя. Вот. Посмотрим, что же нам попадется сегодня. Один большой. Такой мишка в шляпе. Посмотрим номер. 4. Вот сюда он. Заполняется потихонечку наша коллекция, а этот мишка все сидит тут и не знаю, что ему делать. Переходим дальше. Так, это мы закончили. Фотосети закончим сегодня. Очень хорошо открывались пакетики в этой коллекции. Прямо я была удивлена. WhatsApp. Кто гадал, что это WhatsApp? Вот. Такой вот зелененький способ связи. Приложение. Номер 4. Все правильно. И давайте рассмотрим нашу коллекцию. Мне очень нравится Snapchat, он прям очень красивенький. А здесь, наверное, вот этот Facebook. Тут такие рифленые получились. Смайлики. Давайте посмотрим, что у нас здесь. Сразу вижу номер 10, но не факт, что это отсюда. Один смайлик. Так. Да, это номер 10. Заканчиваем 3-ю страничку. И у нас остается только на первом 3 штучки. И все, остальные мы закончили. Кейкс, наши вкусняшечки.
Так, вот сладости. Очень красивый пирог. Ну, наверное, это кулич с клубникой в шоколаде. Он очень красивый, мне очень нравится. Номер 4. И вот сюда. Очень красиво. Я прям бы сейчас вот съела. Вот такое я бы съела. Просто выглядит очень вкусно. И вот такое я бы съела. Идем далее. Коллекции кактусы. Открываем. Маленькие сегодня. Смотрите, какой красивенький. Очень миленький кактус. Номер 1. На первой страничке. Вот здесь. Переходим к следующей коллекции, которая у нас называется Духи Eau de Toilette. Это на французском, если что, было. Я в школе изучала французский, поэтому я что-то немного шарю. Мисс Диор нам попались. Это одни из самых популярнейших духов. Я в аэропорту нюхала их. Мне, если честно, не очень понравилось, но это понятно, каждому свое. Просто это мое субъективное мнение. Номер 5. Вот сюда. Мне очень понравилось лос черри. Не знаю. Ам-нямчик на нашей красивой гофрированной страничке. И вот такой блестящий пакетик. Я, конечно, не знаю, как его открыть. Где он тут распаковывается. Большой стикер у нас сегодня. Посмотрите, какой он, как моя ладошка почти. Давайте посмотрим. Номер 7 на второй страничке. Так, вот тут у нас 7. Переходим к следующей коллекции, которая называется у нас «Завтрак». В прошлом видео нам попалось вареное яичко. Но я не очень люблю, как я говорила, завтракать вареными яичками. Поэтому давайте посмотрим, может в этот раз попадется что-то повкуснее. То, чем я люблю завтракать. Ой, я распаковываю коллекции с едой. Очень кушать хочу. Прям не знаю, что такое. Прям кушать хочется. Жареное яйцо. Что-то повкуснее. Ну, жареными яйцами я завтракаю чаще, но все равно мне в принципе не очень нравится яичками завтракать, поэтому... И переходим к нашей новиночке. И та-дам! Вот такой у нас холодильник. Тут у нас такие магнитики, заметочки. Тут у нас такой магнитик в виде буковки К. Список тоже магнитик. Ну, как пишут люди, вынести мусор, помыть посуду. Здесь такая картиночка, это магнитик из какой-либо страны. Вот у нас тут Болгария. И тут какая-то картиночка приклеена на магнитик. Вот так я постаралась изобразить. И вот так он открывается. И вот здесь у нас будет 4 продукта. А также вот здесь у нас такая полочка, где также будет 4 продукта. И давайте посмотрим, что же у нас сегодня попадется. Нам попались сливки. Их можно очень часто найти у меня в холодильнике, так как у меня почти вся семья пьет кофе. И они у нас на первой страничке в холодильнике под номером 4. Очень сложно открывается холодильник. Не знаю почему. Давайте сливки поставим вот сюда. И на этом было все. Очень интересно, что же нам будет попадаться дальше. Но всех спасибо за просмотр. Всех люблю и всем пока.